Один лишь путь. Кто, если не я? Скажу, что мы встретили совсем случайно вчера Королевскую Наталью в исполкоме. Если кто-то не знает, она здесь была, наверное, проездом. Она не стала с нами разговаривать, умышленно делала лишь что нас не видит. Ну, мы-то понимаем, что она, скорее всего, обещала очередную порцию гречки там, или еще чего-то. Вот, значит, но, но мы знаем, что она, или вернее не она, ее супруг которого она уже забыла, Юрий Солод, а, а, мы знаем, что они положили глаз на славянский курорт, чтобы всем это было понятно. Значит, гречка, гречка очень дорогая у них. надо иметь при подчинении людей, за которых... Кто не боится, кто бажает изменить наши тарифы наши, звертайтесь до нашей организации, будем делать эту группу и как-то рухать в этом направлении по снижению наших цен. Значит, надо иметь при наша цель, чтобы в школах прекратились поборы, не финансирование, не финансирование, а поборы. Вот. И чтобы у родителей хватало смелости говорить директору, что я не буду сдавать на цепочки, еще на какие-то вещи там, и так далее. Я думаю, что даже можно создать группу в интернете. Мне приходит, тоже вот молодой, ему хочется погулять, побегать, но приходит вот за...